Всем привет! Сегодня декабрьским ясным морозным днем приехал на запуск камина Дублин. Сейчас мы установим на него стеклянную дверцу, вернее стекло на дверцу, потому что при монтаже она осталась у нас на складе, я ее привез. Сейчас мы ее поставим, ну и собственно будем запускать, делать первый пуск камина. Ну а что? Как есть. Ты подачу включил? Открыл? Вроде да. Так, ну чем интересен этот камин? У него подовое горение и идет подача воздуха вот здесь вот с краев, тем самым отбивает горячее пламя от стекла. Вот, а воздух у нас подается из подвального помещения и регулируется вот этим поворотным шибером. Вот, это нам необходимо для того, чтобы не сжигать лишний кислород из помещения. Ну и, соответственно, также, чтобы у нас тепло не уходило в трубу. Вот, ну, так вот, такой красавец у нас получился. В дальнейшем мы сделаем здесь мраморную столешницу, также здесь сверху. Просто сейчас пока клиент еще не определился с расцветкой, но в ближайшее время появится. Собственно, проверяем тягу, даже вот открыта дверца, чтобы в случае, когда будем подкидывать дрова, чтобы не было закидывания дыма. Вот, супер. Хорошо работает, будем здесь отводить.